Представьте себе камин, сделанный своими руками. Вот что получилось. Я взяла 5 одинаковых коробок и склеила их горячим клеем, формировав основу. Чтобы придать прочность, добавила куски пенопласта нужного размера для нижней и верхней части. Дальше оклеила все самоклеящейся бумагой. Это ускоряет работу и создает аккуратную поверхность. На пенопласт тоже наклеила бумагу и добавила текстуру с помощью салфеток и клея. После высыхания покрасила всю конструкцию белой краской, чтобы получился ровный фон. Для огня использовала лампочку с иллюстрацией пламени и маленькие палочки для имитации дров. В итоге обычные коробки превратились в реалистичный праздничный камин, который создает атмосферу уюта и волшебства. Все этапы, лайфхаки и материалы в моем канале, ссылка в шапке профиля.